Володя есть вишня. По сути, когда вы Все, давай. Зай. Ладно. Я третично Ростислав Олегович, капитан Святошинского района, міста Киева, всеукраинской организации «Честное слово», молодежные крыла «Черный список». Ну, что такое, короче, не важно. Но это вообще, по сути, не важно. Вот. Есть Святошинский состав, значит. Вот. Ну, что мы думаем, по сути? Собираем движ. Я собрал 26 человек, но среди них сегодня в акции участвовало только два человека. Андрей Навал и Руслан Русл Норман. Я просто теряюсь при камере. Это, Володя, не смешно. Думаю отсеивать свой состав. Как минимум в половину в дальнейшем собирать новый состав в течение Крайон с ними пошел в течение конца месяца у меня будет 30 человек mm -hmm. к новому году ну после нового года 30 человек будет с мы будем годом. праздновать все вместе общей семьей mm -hmm. с черным списком mm -hmm. и с нашими любимыми Дякую. Вы хотите еще сказать, теж из его организации, из его району, так? Можете еще да. додать, друг друзья? Даже не знаю. Я могу, я могу... Я могу Она, сказать, сказать одно, что я не жалею, что я я не жалею о том, что я вступил честное слово, в черный список. Я не жалею. Меня тут приняли как семью. Вот так скажу. Я благодарен своему главному, что он меня сюда взял. Спасибо, тебе. Може, ви ще таке щось додасте? Ні, Руслан, ви теж щось додати. Ну, я теж рад, що я попав в чорний список сьогодні. Дуже чашку сорта. В состав попав. Дуже рад. Тоже, як в сім'ю всі прийняли. Буду ходити. Будь ласка, на завершення, що ви хочете додати з цьому всеукраїнському ЧСу? Всеукраїнському? Я не в кринському хочу сказати. Я хочу сказати чесу, чисто місце бороду Києва. Тільки одно. Раніше, коли, я їх не знав. Якщо, як знав нікого взагалі до єдиного. А тепер это сім'я. Дякую, побратиме. На все добре. Чес переможе. Смерть ворогам.